But Holland comes in for a pit stop. Time to refuel and change tires. Lou Moore himself changes the tires. <laughs> Only four crew members, including the driver, are allowed to work on the car. It's the tense time. Holland stays in his seat, anxious to get away. Let's watch. The tires are changed to glass. A crewman polishes the windshield as Mollins moves away just 67 seconds after he stops. Это правда, поскольку она огромна. Нынешние болиды весят всего до 500 килограмм весом и имеют 80 тысяч запчастей. Мне в этом видео нравятся две вещи. Во-первых, конечно, что без использования самых последних инноваций, без постоянного совершенствования процесса всего за 60 лет ну, наверное столько огромного прогресса они бы не смогли добиться, правда? Во-вторых, второе, что мне очень нравится, это просто восхитительное чувство команды, которое я вижу на этом видео. Там каждый самый высокого уровня профессионал, знающий свое место и работающий в составе команды как единое целое. И вот это две вещи которые ну, мне лично очень нравится в Формуле 1. Мы прекрасно понимаем, что все это рождается, как бы там естественная есть мотивация, такая агрессивная, высокая конкуренция, которая требуется для того, чтобы побеждать. А, и это хороший фактор, который, в общем-то, все время волшебным пинком сзади происходит. Почему мы говорим о Формуле 1? А, потому что компания АмВы это тоже... Команды и синоним инновации. Вы со мной согласны? Я уверена, спасибо, я уверена, что вы да, согласны со мной.